Конечно же, нужно вечером расслабить челюсть, особенно если ваша работа связана с общением с людьми. Обычно очень много зажимов в этой области. По ночам кто-то даже зубами скрипит. Приоткройте рот, найдите точку, где две челюсти срастаются, и промассируйте ее хорошенько. Можно пульсирующими движениями, можно круговыми, можно и так, соединить. Теперь вы ставите руку под челюсть, нажимаете челюстью на руку, рукой на челюсть. Следите, чтобы ваш локоть был параллелен полу. Нажали, отпустили. Нажали, отпустили.